Студію і далі будемо говорити з гостем студії Вадим Кодачігов, голова ради громадських ініціатив, член координаційного центру по допомозі вимушеним переселенцям з Криму. Ми власне рахунок оголошували тільки що в ефірі. Добрий вечір. Добре. Ще раз можу нагадати: це номер рахунку Приватбанку 26 00 50-52-62-1004, МФО 320 649, ОКПО 261-69, 736. Скільки людей, які виїхали з Криму, потребують допомоги, як їх кваліфікувати і яка є перспективна тенденція стосовно цього? Виїхало на даний момент, наскільки я розумію, десь то около 5 тысяч чоловік. Вже п'ять тисяч. Да. Mm. Орієнтировочка тенденція до тому, що це буде приблизно 23-25 тисяч в ближайшее время. Дальнейшие тенденції ніхто не знає, як це буде далі. Ну, там же ж просту ситуацію їм дають на вибір, або отримати російське громадянство, або геть з Криму. Або посвідку купуйте за 500 гривень, чи скільки там в рублях воно буде? 500 гривень, 2000 тисячі рублей і можете залишитися. Залишитися в якості. Я от не можу зрозуміти. я не помню точности в законопроект этот, я его сегодня читал, постановление это о том, что если вы отказываетесь от российского гражданства, то вы покупаете вид на жительство, а оплачиваете штраф оплачиваете штраф и получаете что-то там вроде вид на жительство, ну я хочу просто съездить в Севастополь и проработать сам эту процедуру как я вы тут и хотите потрапить поездом а они просто я не знаю. На поезде это прекрасно, вы не ходите поезды до сих в Знаете, ситуация это... достаточно простая. То есть так. есть политическая ситуация в стране, mm -hmm. и мы не беремся ее обсуждать, потому что политика это дело политиков. Но в Крыму живет два с лишним миллиона человек. И я пытаюсь сейчас помочь этим 2,5 миллионам человек. Определились они с Россией, жить в России, определились они жить в Украине, а проблема все равно остается. У тех людей, которые получили российские паспорта и у которых... Ну, сейчас, как бы, не, не знаю, как это будет потом, но они рады тому, что они получили российские паспорта, они рады жить в России. При этом у многих из них все равно есть родственники в Украине. Этот процесс будет процесс перемещения будет постоянным. Как из Украины будут ездить люди в Крым, так же из Крыма будут ездить люди в Украину. Мы по-моему, утром у вас сегодня был эфир с Ольгой, с, ну, с девушкой, которая вместе со мной работает в координационной группе по разработке законопроекта о статусе перемещенных лиц. В этом проекте были поставлены достаточно жесткие рамки по поводу выезда и въезда. То есть ну, мы между собой так шутим, что съездив домой и обратно, можно вернуться четырежды судимым. То есть две статьи от Украины, две статьи от России. При этом как бы, мы пытаемся все равно оставаться в человеческих рамках, рассматривать это все с проблематичности именно обычных жителей Украины, Крыма, как мы будем друг к другу ездить. Мы пытаемся сейчас как-то наши органы власти развернуть хотя бы немного друг к другу и с точки зрения человеческой, а не политической, договориться о том, чтобы мы могли свободно ездить туда-сюда. Вот примерно такая ситуация у нас сейчас. Якщо Україна введе візовий режим з Росією, про що є постанова Ради безпеки і оборони України, то яка буде ситуація, мені важко уявити, тому що ну, крім де Юре, для світового права лишається частиною України, Росія там поставить прикордонні стовпи. Якщо Україна буде там робити прикордонний контроль, то вона. Де факто визнає приналежність Криму до Росії согласен повністю. при этом опять же хочу підчеркнути, що ми зараз намагаємося все решить з точки зрения человеческого восприятия, з точки зрения того, як зробити більш удобным перемещение людей. Вадиме, ну розумієте, з точки зору відносин – супер тема, Підтримую на 100%, тому що всі ми люди і нам нікуди не подітися Абсолютно від емоцій, потреб і так далі. Але Є політики, про яких ви кажете, от політики самі, ні, вони не самі по собі, вони нав'язують нам свої правила, свої побажання. Ну, не було б бажання Володимира Путіна відтяпати Крим, то нічого б не сталося. Розумієте? Ну сам Крим би, ну якби він хотів реально піти пішки в Росію, відокремитися, є процедура, якої не дотримано. Але ну, ми, ми, ми живемо в політичних радіях, на жаль, можливо. Именно вот из этих политических реалий я, нам и создана сейчас организация, которая называется Рада Громадских Инициатив. Суть этой организации состоит в том, что мы координируем инициативу снизу по созданию законопроектов, которые нужны людям, не политикам, а людям. То есть произошли определенные изменения. Мы изменили. Ну, пока что мы поменяли лица во власти. Саму власть мы пока не поменяли. <связан> То есть одни лица политические изменили другие лица политические. Сейчас самое время менять не политиков, а менталитет мышления народа. Так вот, менталитет мышления народа, ну, собственно говоря, в чем заключается? В том, что мы все говорим о том, что нам нужны свои законы. Мы хотим создавать свое правовое поле, в котором мы потом впоследствии будем жить. Так вот, <связан> мы сейчас пытаемся объединить группы юристов. Скажем так, народных юристов, которые пишут достаточно грамотные, достаточно толковые законопроекты. Каждый из них потом в дальнейшем пытался эти законопроекты каким-то образом занести в Верховную Раду, пропихнуть в эту Верховную Раду. Для этого был создан рада грамматических инициатив, в которую входит ну, достаточно большое количество общественных организаций, простых людей. Когда создається определений законопроект, ми виносимо на всеобщее обозрение. або есть... Я вам відкрити імницю, депутати теж прості люди. Ні, депутати у нас вряд ли прости, декларують себе, як прості люди. Ну ні, ли... вони теж люди. Це треба зважати. Ну тобто, щоб не було піетету. Вот ви зараз говорите. Менталітет мишлення народу нема такого поняття як менталітет мишлення. От ви ви говорите про необхідні системи зміни системи взаємовідносих правильно. соціальних суспільних, так це є потреба. Ми, ми привикли покупати услуги, нам які нам дані конституції. Ми привикли які нав'язані нам депутатами, які вважають себе людьми іншого От сорту, От коли знач... ми ліквідуємо їхні всі пільги. То вони мають зрозуміти, що вони прості люди, і треба вибачте, піти за хлібом в магазин. Ну розумієте, фізіологічно, так? Просто. Фізіологічно, Так вони такі самі да, люди. Вони їдять, да. вони хворіють. Вони зрештою справляють найнеобхідніші життєві потреби. І тут не треба до них ставитися, як до небожителів. Це десакралізовано в Україні вже Садвайся, давно, вже 4 місяці, полностью. як точно. Я іменно об цьому зараз і намагаюся їм сказати. Містер Золотий Батон, бачите, навіть не з'являється вже на люди. Знаєте, я якось був э, на одному з з'їзді ще давно-давно з -давно нашої України, і я тоді сказав їм одну таку просту річ. Говорю, господа депутати, у мене зараз створюється впечатлення, що у нас дві країни. Одна з них – це Україна, а вторая – це Верховна Рада в составі України. І найбільше что в второй стране, которая Верховная Рада, абсолютно наплевать, что происходит в той стране, которая Украина. У вас свое государство, но ну, извините, мы это государство когда-нибудь разрушим. Мы его разрушили. Теперь мы пытаемся сделать так, чтобы те законопроекты, которые принимаются в Верховной Раде, вплоть до того, что я хочу сейчас обратиться с инициативой к Владимиру Борисовичу Гройсману, это один из самых альтернативных людей сейчас. Я... Попытаюсь на следующей неделе прямо к нему попасть. Я уже там связывался с ним, там, через помощников. В мэр, мэр Винницы. Гоза, там, это да, да, это пар... один из самых людей сейчас региональную у нас да. И я хочу предложить: вот мы сейчас обговаривали законопроект Соболева по перемещенным лицам. Поверьте, я сделал все возможное для того, чтобы туда попали общественные организации, представители тех людей, для кого этот закон пишется. И честно, если вы сейчас найдете в, пер... в первом законопроекте, который был, и в том виде, В котрому до роботи, хоча б одне слово ізначальне, я готов позирів іскаря поставить, принести і ми з слово вип'ємо. Давайте вже по результатах подивимося, як буде. Скажіть про нагальні потреби для тих людей, для яких ви акумулюєте гроші, які в них є найнагальніші потреби. Вони, я так розумію, не мають можливості перебити з Криму, взявши абсолютно все своє майно. Тобто люди фактично беруть, збирають валізу, кидають там. квартиры, будинки, не знаю. Во-первых, основным моментом, который я хотел бы сейчас напомнить через ваше телевидение, нашему государству, мне дали четкое обещание, что после того, как будет принят законопроект, будет создана рабочая группа куда войдут представители общественности и представители министерств Украины, которые будут сразу же на месте координироваться в местную работу. То есть мы не обговорили э, социальные выплаты, мы не обговорили там сумму разового пособия, мы не обговорили сейчас возможности предоставления площадей, которые мы могли бы своими силами отремонтировать, где люди будут жить. Мы не обговорили вопросы выделения там либо земли под застройку, либо каких-то там временных хотя бы площадей. То есть общежитие – это хорошо, если общежитие, но не может семья жить в пионерском лагере там 2 или 3 года. Вы сами представляете, что это такое. Допустим, комната на 24 человека, и там живет 4 семьи. Так не бывает. Поэтому что-то нужно с этим делать, и в любом случае эти вопросы придется решать. Поэтому первый момент – это я буду настаивать продолжение после этого законопроекта на создание рабочей группы, которая будет заниматься проблемами переселенцев. Второй момент, на что мы собираем деньги. Есть семьи, которым реально просто не за что уехать. Сейчас мы там, допустим, находим какой-то транспорт, нам говорят, давайте вот транспорт мы готовы предоставить, но дайте нам бензин. Приезжают люди, у них нет ни копейки денег. То есть для чего нужны деньги? Может сделать какой-то небольшой ремонт. Деньги нужны на бензин, деньги нужны там на то, чтобы людям хотя бы какие-то первичные деньги дать, для того, чтобы они у них были. Купить какие-то вещи. То есть это в любом случае все надо. Сейчас в Пущеводнице там в пансионате живут крымчане, которые туда приезжают. Опять же, это все идет за счет обеспечения, ну, спасибо огромное киевлянам, они не оставляют людей в беде, они привозят туда вещи, привозят туда еду, как минимум на 3-4 дня там сейчас еды есть. То есть, опять же, ну, Киев выручает во всем. Это не только Киев, слушайте. тут Села Украина сгуртувалась и показала другое обличие. Треба понимать, и Південный Схід, который так демонизирует, что прямо он весь пророссийский, там, есть купа, ну, то, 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 то есть процент есть и, известно, пророссийско-налаштованный, но в своей первой большинстве, там, в отношении поддержки украинского войска, то там Огромное люди... спасибо. Хотелось а. бы еще отдельно сказать Андрею Садовому, потому что он один из первых, кто проявил такую инициативу, начал принимать там крымчан, и львовянам, и Ивана Франковской, и Ужгороду, очень много людей западной Украины. И даже как-то в интернете прозвучала фраза, что во Львове крымчан спасают от освободителей в Крыму. Вот, то есть, ну, как бы парадокс, но тем не менее приходится это признавать, что очень приятно осознавать, что у нас в государстве очень много хороших, нормальных, добрых, порядочных людей. И спасибо им огромное от всех крымчан за их помощь, которую они нам оказывают. Доброе. Успехи вам у вашей справе, нелегкий, но але потрібні зараз. Вадим Кодачігов, голова Рады громадських ініціатив, член Координаційного центру по допомозі вимушеним переселенцям з Криму, був у нашій студії. Дякую вам ще раз.